Вітаємо глядачів п'ятого. інформаційний день розпочинає роботу в нашому ефірі. Будемо аналізувати події, які трапились цього тижня. І насправді, спека була не тільки, скажімо так, на в температурі, спека була і по подіям. Були приємні події не дуже. Варто зауважити, напевно, обов'язково зустріч президентів України та Франції. Достатньо приємні заяви з боку Еммануеля Макрона. Європейський союз продовжив економічні санкції проти Російської Федерації до 31 Січня 2018 року, звичайно, це теж можемо вписати в приємні події, але були й трагічні. Був підрив автомобіля в центрі Києва. Був підрив автомобіля з СБУшниками в Донецькій області. І найпотужніша, якщо брати історію України, кібератака на українські і сайти, і на українські держпідприємства і державні установи про все це і багато іншого поговоримо в цій студії. У нас гостях Вадим Фульмах, блогер Здравствуйте, пане Вадиме. Хотіла почати. Напевне, спочатку, з, початку, з е, понеділка, зустрічі, але ви самі е, зауважу, підказали мені тему. Тема комітет Сенату США зі Збройних сил закликав до вжиття нових заходів протидії ворожим діям Росії за кордоном і е, схвалив е, фактично виділення Україні півмільярда доларів і також, включаючи поставки летальної зброї. Теж наскільки я розумію, приємна новина, але це новина з трьома крапками, тобто вона буде мати продовження. Це лише законопроект. На ну, да. вашу думку, перетворюється він в реальні гроші і в. реальную сброю для Украины? Ну, во-первых, я хотел бы подчеркнуть, что это уже не первая такая... Э, сумма. Инициатива? Нет, не, не, не то чтобы инициатива. В бюджете на 2017 год, я вчера специально смотрел, проверял эту информацию, там э, изначально там было тоже, по-моему, 500, потом уменьшили до 170. В итоге сторговались на 350 миллионах э, долларов э, в помощи военной Украине, включая оружие. Я, к сожалению не в курсе того, в какой степени этот бюджет уже реализован, но он уже был согласован на этот год. То есть в этом нет ничего фантастического. И, в принципе, есть все шансы ожидать, что, в той или, может быть, не именно конкретно 500 миллионов, но плюс-минус та же самая сумма будет, и это же бюджет на 2018 год. Что в целом, конечно же, приятно. О, дивіться про летальну зброю для України з боку Сполучених Штатів Америки. Ми вже говоримо на з початку спочатку е, війни, mm -hmm. і говорили про те, що Обама коливався, і е, де гарантія, що Трамп плюс е, влада законодавча, таке виділяти та летальну зброю. Чому зараз є ця впевненість? Я бы не сказал, что если это именно мы же там любим про Джавелины, там еще что-нибудь такое говорить. У меня лично никакой уверенности в этом нет, хотя опять же я хочу подчеркнуть, если я не считаю большим специалистом в данной теме, но насколько я понимаю ситуацию, изменилось внутриамериканские расклады изменились таким образом, что Трампа немножечко, так скажем, загнали и вынуждает его оправдываться и доказывать, что он там не э, агент Путина и так далее. Поэтому он вынужден изображать из себя тоже в какой-то степени непримиримого ястреба. Ну не то чтобы изображать, но по крайней мере не отрицать э, свою способность выделить в том числе летальное оружие, в отличие, скажем, от никакого Обамы. Никакого это в кавичках розуміється. На вашу думку, якщо брати цього тижневі міжнародні події, продовження економічних санкцій проти Росії з боку Європейського Союзу, заяви поки що заяви Макрона, намагання, скажімо так, зібрати в чергове нормандську четвірку, цей тиждень в міжнародному форматі для України позитивний? Ну, звісно, так. Да. Можна сказати, в этом отношении позитивний. Я вот пытаюсь, я в принципі. такой товарищ, который любит найти какой-нибудь негатив, даже когда я много чего хорошего. Но именно с международной повестки, общем-то, придраться, по-моему, особо не к чему так вот. В принципе, оно происходит так, как, наверное, должно было происходить, но никто не гарантировал, что произойдет это именно таким образом. Поэтому, с одной стороны, вот эта ситуация, которую мы обсудили с американским комитетом по вооружениям, с другой стороны, Макрон и Евросоюз. В целом, у нас были же опасения, что может Европа потихоньку сбавлять обороты в плане санкций. Были такие ожидания, так скажем. Этого не произошло, и на том спасибо. Но, с другой стороны, все уже прекрасно понимают, что эти санкции, они, конечно, эффективны, там, и там могут Искандеры сколько угодно смеяться, но ожидать, что Россия там, поднимет лапки вверх, в этой связи, конечно же, наивно. Пане, ви як людина з критичним достатньо мисленням. Як думаєте, от зараз бере не беремо кроки реальні, я маю на увазі продовження економічних санкцій, а крок кроки теоретичні? Угу. От фактично, Макрон заявив, що в рамках нормандської четвірки, нормандського формату буде пропонувати щось нове по виконанню мінських угод, і він якось так складається враження, що достатньо впевнений, що переконає Росію змінити тактику на Донбасі. Вы еще скажете на это? Вот, я... Будут ли за теоретическими заявлениями практичные группы? Я, если честно, в это не верю вообще. Просто я не очень понимаю, какой теоретический вариант может устроить Россию и одновременно устроить нас и Европу. Я такого варианта на данный момент не вижу, поэтому то, что происходит сейчас, это как бы... Наименьшее зло для всех действующих сторон, при том, что понятно, насколько тяжело это нам, это все ясно. Оно могло быть тяжелее. Для России это, в общем-то, терпимо. И я не понимаю, что может предложить Макрон такого, чтобы Россия на это пошла. Но этот Макрон новый президент, ему хочется заявить о себе. Он это делает, я его понимаю. Пане Вадиме, три кратки ставимо зараз. При... У нас наше залишилось дуже багато інформації з внутрішнього из внутрішньої ситуації в Україні. Про це поговоримо за кілька хвилин. Невеличка рекламная пауза. Триває інформаційний день. Поговорили про події в глобальному світі на міжнародній арені. Зараз будемо говорити про ситуацію, яка трапилась всередині України. На жаль, якщо ми можемо говорити, що на зовнішньому фронті в Україні були приємні новини, то на внутрішньому не те, що не дуже, напевно, геть неприємний, тому що цей тиждень став тижнем атаки, і атаки не лише потужного комп'ютерного віруса, про якого, як показала практика ні українці, ні державні установи, ні приватні не готові до такої атаки. Більше того, відбулися реальні атаки, трагедії, підриви автомобілів в столиці, внаслідок якого загинув командир загону спецпризначення головного управління розвідки Міноборони Максим Шаповал. І підірвали автомобіль в Донецькій області, в Костянтинівці, де були представники Служби безпеки України. Пане Вадиме, що для вас показали ці і підриви, і кібератаки? Україна, попри те, що третій рік війни все одно має дірки і прогалини, і не готова до певних, я так розумію, наступів. Ну е это... Мягко говоря, мягко говоря, потому что все-таки сколько бы мы там ни накачивали сами себя тем, что вот мы очень сильно продвинулись в этом направлении, но в первую очередь, наверное, к СБУ масса вопросов. Не знаю, с какой темы мы начнем? С вирусов? Давайте с вирусов. Ну, по поводу вирусов, да, давайте начнем с того, что, в принципе, есть, пока, насколько я понял, нету однозначного мнения по поводу того. Является ли это именно хакерская атака или это все-таки какие-то кибермошенники, потому что атаковали же не только украинские и Руси, и Западная и Европа, и там Роснефть, и и Штаты, и там Башнефть, и, и что там только нет, и западные страны тоже. То есть теоретически, может быть, это все-таки там мошенники. Но против версии с мошенниками работает там несколько моментов. Во-первых, вот уже многие отмечали, что очень проработан у этого вируса, Момент того, как продвигается сам вирус, но очень слабо проработан момент монетизации, так скажем. То есть э, предполагается, что жертвы атаки должны заплатить выкуп мошенникам, а те должны их разблокировать их компьютеры. Но при этом как э, выводить деньги с этого кошелька, там, международного, который теперь под всеобщим вниманием, непонятно. На этот кошелек пришли совершенно ну, мелкие по мировым масштабам деньги, измеряемые несколькими тысячами долларов. совершенно не очевидно, что даже если ты заплатишь выкуп, то тебе твой компьютер разблокирует. То есть вполне возможно и более чем вероятно, что это операция прикрытия. Вот. Это с одной стороны. С другой стороны, еще есть такой момент, что они же все сработали, эти штуки одновременно, как это называется, бомб, как бомба, или я не помню ну, точный термин, как это было сформулировано, что тоже предполагает, что это, возможно, было именно хакерской атакой. В то же самое время да, не стоит в этом концентрироваться исключительно на этом. Можно поговорить о нашей готовности. Все-таки тот факт, что уже ясно, что большая часть заражения шла через программу МИДОК, которая связывает документы обороту с крупнейшими банками и это уже подтвердило то, что, что распространение через медок Microsoft. Microsoft. У Microsoft тоже, конечно, есть вопросы там по дыркам в Windows, но тем не менее. В общем, тот факт, что у нас даже на таком централизованном уровне так легко проникает вирус, никто к этому не готов, и каждый раз это все вызывает такую панику, а на самом деле это... В таки ще, не, хоч це і крупна атака, нам не сказав, що це прям атака, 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 знаєте, хакерська. Поэтому, так, да, неприятно. Пане Вадима, ну з іншого боку, якщо, скажімо так, говорити в захист наших і відділів кібербезпеки і взагалі от держструктур, то насправді такі атаки, якщо брати країни і Європи, і Сполучених Штатів і там насправді бувають успішними. Згадаємо президентську гонку в Сполучених Штатах, тобто і там зламували насправді і сервери, і поштові скриньки при. Это само собой, но тут немножко разного масштаба мероприятия. Смотрите, там хакеры что-то взломали, а тут в сущности так или иначе это вирус. Может быть, его цель хакерский, но это обычный вирус. Если люди будут своевременно, на... скажем, не только люди, если сами IT-структуры соответствующих организаций будут своевременно обновлять вирусов, своевременно обновлять антивирусы, извините, своевременно будут обновлять Windows, там были специальные патчи, и они уже были с 2016 года, между прочим, то многих этих проблем избежать будет легко. Я уже не говорю про людей, которые открывают всякую ерунду в В почті, ну мабуть, не тільки люди в цьому виноваті. Насправді ще й говоримо про те, що низька поінформованість, і напевне, люди мало знають про те, чого не варто відкривати і чим не варто займатися. Пане Дана, ще одне запитання. От насправді багато хто говорить, що можливо це було тренування, а показове тренування, щоб показати в тому числі Україні, що буквально за півдня можуть покласти і державні установи, і, припустимо, там сітки, які займаються. логистику и, и тому подобное. В контексте войны, ну, в контексте возможного наступа или решения про наступ, насколько это опасно? Вот такая вот парализация ключевых структур. В контексте возможного наступления, конечно, это очень э, тревожно. Никто же не может на 100% сказать, что наступление не будет. Хотя, как с моей точки зрения, на данный момент для этого нет никаких предпосылок. Ну, то есть, вообще никаких. Но это же не означает, что нужно успокоиться пойти по домам, бери шинель, пошли домой. И то, что так легко нас парализовать, ну да, это неприятно. С другой стороны, вот если бы я был бы э, противником, который хочет готовить наступление, я бы никогда не показывал такую возможность и берег бы силы для удара в неожиданный момент, и не предупреждал, смотрите, я так могу. Ну, это мой подход был бы поэтому сказать что это такое предупреждение может быть у них какие то изизувуированные переговоры и в рамках этих переговоров подаются такие сигналы это более чем возможно но с моей точки зрения нет это мне кажется глобальные какие то искать конспирологические сигналы в этом схему я бы не стал Якщо говорити про підриви автомобілів, одразу mm -hmm. два підриви, причому серйозних, в столиці yeah. і в Донецькій області, в Костянтинівці, на вашу думку, це сигнали з боку Росії, чи це просто, скажімо так, диверсійна підривна щоденна робота з боку країни-агресора? По-перше, ну, оба варіанти виділи зеліску з Росії. З моєї частини, звісно, максимальна вероятність того, що це связано все з Росією. Но пока у нас... Вроде как совсем следствие не завершено, поэтому... Мы тракта, мы Ну, вызваны, вызваны, но, конечно, пока нет однозначной уверенности с фактами и чего-то еще ну, в этом духе. То есть меня немножко, меня немножко смущает, когда там чиновники высшего ранга, по любому вопросу сразу констатируют, это все-таки элемент давления на следствие, но ну, сейчас оставили за скобками. С моей точки зрения, вот моего частного лица, я же не, не чиновник, конечно, это практически наверняка сделали россияне. Почему они сделали и для чего это, вот тут, конечно, вызывает, тут могут быть разные версии. Наверное, основная версия состоит в том, что они пытаются точечно зачищать тех непубличных людей, тех, Наверное, немногих людей, которые занимаются реальной работой, они а просто там сервера частных компаний пытаются атаковать или там занимаются такими сверхважными вещами, как блокируют там приезд российских артистов. То есть то, чем с удовольствием занимаются наша СБУ, они а то, чем, наверное, им бы следовало заниматься. Поэтому таких вот специалистов, которые занимаются реальными контрразведывательными вещами, их очень мало, они не публичные. И тот факт, что их так легко, этих людей зачищают, не может не тревожить, конечно. Но мы должны все-таки не забывать, что помимо этого, этих случаев, там у нас же еще есть Шеремет, да. Ну, Хотя... Александр Харабирюш, есть своего да. часу тоже. Это означает, что не сделали выснуки, или як? Потому что... А вот сложно сказать. Вот кто? Наши, в смысле, не сделали? Наши. Ну, конечно, нет. Ну, иначе бы, наверное, это бы не произошло. Если, скажем, раз это произошло, и все-таки Подложить бомбу это такая штука, ну не очень банальная. Ну, все-таки, ну как ни крути. Если там э, это действительно столь значимые наши контрразведчики, которые там пытаются, ну за ними, наверное, там есть какой-то присмотр, охрана. И тем не менее подложили бомбу. Ну, конечно, это, наверное, можно сказать, что да, не досмотрели. Як думаєте, от насправді, если брать не только цей тиждень, а в рік, мы ми згадаємо, що скоро буде річниця смерті Павла Шеремета, буде робити висновки силовой структури з цих всіх підривів, нападів і диверсійної роботи. Як вам здається? Ну, смотрите, с моєї точки зрения, я, я, я бы сказал, что скорее нет, чем да, и вот почему. Дело в том, что все-таки наши силовые структуры, они демонстрируют все больше таких вещей, которые, так скажем, они умеют работать в режиме «чего изволите», как бы демонстрируя лояльность руководству. А вот с точки зрения эффективности у них не очень. И недавнее расследование журналистское, дело, убийство Шеремета, которое показало, что даже в таком принципиальном деле оказалось куча нерасследованных моментов, но то, что мы яркое свидетельство. И то есть все-таки надо как-то, чтобы делать выводы, нужно делать выводы, наверное, на самом высшем уровне по поводу там, профпригодности некоторых наших Руководілі силових структур, Это, я не експертом експертами там вопросі. Ну, та моє чесно дуже вам дякую, пане Вадима. Це називається Треба дореформувати те, що і так реформували Вадим. Фульмах, блогер, був у нас. Гостях три крапки невеличка рекламна пауза. Далі випуск новин. Потім повертаємося до інформаційного дня і будемо говорити про українські літаки в Парижі. Будьте з нами.